Мне так стыдно было за это видео. Проговорил. Тебя, твое имя никто не запомнил. Твое имя запомнят, когда ты ерунду какую-то сделаешь. Люди тратят на миллион долларов. Я говорю, там Трампа привезите сюда, мы сейчас тут заснимем такое вообще просто. И такой, ты такой сидишь, видео должно биться сердце. И слово на букву В. Сейчас время Ярика 200 долларов. Потому что все вот эти перцы они ничего не платят. Ну мы заплатили 10 тысяч долларов, ну чувак, блин, ну хоть постарайся. Я уже работал с 8 разных криптовалют. Я говорил, со мной можно с ума сойти. Они у тебя есть? Конечно. Безусловно. Откладываю для внуков на острова. А по сути ничего. Если ты хочешь видения, ты заказываешь творца. Это уже интересно.